Всем привет! Выехали мы опять на коп. Это то место, где я нашел пятак. Кто со мной был, знает, где это. Залив у нас немножко подсох. Ветром выдуло воду. Думаю, все видно. Ветерок слышно, думаю, шумит. Сейчас пойдем вдоль бережка, между лужами, где можно ходить, походим. Посмотрим, что есть. Все, что найдем, обязательно покажем. Вот, Андрюха говорит, последний раз так выдувало в 69-м году. Но мы немножко припоздали, потому что ветер сильный был. Ну, не кайф было, лень было ехать на сильном весе. Сейчас ветер немножко стих, но опять посмотрим здесь, будет что не будет, если что, переедем. Море большое, берегов много. Все, что найдем, покажем. Желаю вам удачи, держите за нас крестики на руках и ставьте нам лайки. Дует ветер, отморозила водичку, вода ушла. Ну, тут где-то метров 100, наверное, но все равно лужи стоят, грязно. Напарник мой ближе к берегу, он ходит. Ну, а мы чуть дальше отошли. И вот заветный кругляшок. Видите, вот торчит. Вот оно, красавец. Сейчас посмотрим, что это. По-моему, это совес. Не знаю, сейчас будем смотреть. Грязно. Я ни щетку не взял, ни воду не взял. Ничего не взял. Потом помою, покажу, что в песке. Да, СССР, вижу, ранний совет. Посмотрим потом, какой год и что это такое. Пока это грязный кругляшок. Вот так. Мы с воды. Тут вода близко. Вот здесь попадается керамика, хочу вам показать. Вот, довольно старая. Есть разная. Вот, на. Я здесь был на этом берегу, здесь ходил, ничего не находил. Сейчас вот копочку копнул. Вот керамика, прямо здесь много, видите? Хожу и что-то нет. Вот сигнальчик чистый попался, копочку копнул. Где-то здесь. А, вот она висит, монетка. Сейчас покажу. Вот она, опа. Казалось бы, монетка. А это то, что я вас спрашивал. Что это такое? Вот оно с буквами. Это типа гвоздика со шляпой такой. Буквы какие-то там есть. Надо помыть, сфотографировать и выложить всю эту хрень. Что это такое могло быть? Не знаю. Может, это пуговица от джинсов вообще? Будет совсем смешно. А я тут вопросы задаю, что это такое. Ну ладно, все, ищем дальше. Явно это не та эпоха, которая нам нужна. Видно, там вон человек на горизонте ходит. Тоже комрад приехал, я его не знаю, он здоровался. И ушел. Вот, ветер дует, извиняйте. Явно. Вот выбросил, сейчас глянем, что. Наверное, ходячка, я не знаю. Нет, ух ты, щитовичок. Нет, не было никогда щитовичка. Не было большого шорта, и дома почище. Холодно, ветер. И что тут за щитовичок не видно. Фокусируется. Вот. Видно контуры щита. Год не видно, 15 копеек, но год не видно. Ну ищем. Может еще что-то есть. Ушли мы с воды, перешли. Ух ты! И посмотрите, что комрад нашел тут на берегу. Андрюха жжет. А ну, в ладошку положи. Вот просто положи вот так вот в ладошку. Вот так вот между пальцами держу. Вот. Ну видно, что не новое. Вот видите? Белый металл, похоже на серебро, с цветочками.
Вот так вот, видно хорошо прекрасно. Сейчас он почти. Я думаю, всем слышно, что пищат вокруг пятерки. Вот, еще одна монетка у нас появилась. 2 копеечки, совет. Год 53-й. Переехали на другое поле, на урочище. Оно не засеяно, перепахано. В том году мы здесь были с Вованом. Сейчас с Вованом и с Андрюхой. Вот. Ну ищем и находим, будем вам показывать. Товарищи обмениваются опытом, помогают друг другу разобраться с катушками, с приборами. Ветер, наверное, шумит, ну, простите за ветер. Начинается потихоньку закат, солнце собирается садиться, то мы еще пока закупаем. И вот верховая находочка. Вот она. 2 копеечки. Где-то кружечку. Ранний совет. Не буду сильно надирать. Опять 46-й год. Вторая на сегодня 46-го года, кажется. Ну, потом буду мыть и показывать. Ну, будем искать дальше. Как видите, уже начинает темнеть. Ну, еще пока все видно. Солнышко просто ушло за тучки, поэтому с видимостью проблемы. Сейчас посмотрим, что это. Это 2 копеечки. Год пока не видно. Будем заканчивать, пока идем к машине. Одна из последних находок, я думаю. Покажу потом все, что нашли. Вовка там уже около машины добивает. Вот Андрюха идет потихоньку. Шикает там Вовка нам, шикает. А я снимаю вид, что отходили тут по полю, по пашне ходили. И так ходили, по дискованному. Вот, это наши находки. Андрюхино кольцо, конинка тут. Вот. Десюлик, рамочник. 55-го года. Ранние советы, душечки, не ранние советы, 62-й год есть. Щитовичок. 2 трешки 46-го года, нулевая, другая убиенная. Вот еще щитовичок, тут недомыто все. 15 копеек. Трешки тут 33-го года есть. А это какого? Ну, в общем, вот тут почему-то советы. Хутор старый, даже был постоялый двор недалеко от него. Вот наше количество. Сейчас полтора проходили. Наши приборчики лежат. Вот там хавчик стоит. Сейчас перекусим и домой поедем. А это все сопутка. Вот она. А это еще не все брал. Портсигар есть разломанный, вот. Видите, судя по всему, здесь и очень старая, ну как, деревня-то старая, и посуда очень старая, видите. И колесико вон лежит от кровати. Да это от тачки. От кровати, на кроватях на ножках были такие. В общем-то, все старое здесь, а находки только советы, только ранние советы. Вот. Ну что, заканчиваем сегодняшний коп. Спонтанный. Мы не планировали сюда ехать. Ну и прощаемся, до новых встреч. А что это вы здесь делаете? А?
Кинут уже кончилось.